Для детей, кто часто болеет, особенно у кого ангина, горло, дыхательная система, кашель, затяжной кашель, мокрота плохо выводится. Смотрите, здесь есть солодка. Она разжижает и выводит мокроту, снимает спазмы. Мать и мачеха смягчает мокроту, помогает ее отхождению, снижает воспаление. Чабрец– это природный антисептик, облегчает дыхание и выводит мокроту. Эхиноцея укрепляет иммунитет и защищает от инфекций. Также в составе есть алтей. Она обволакивает и успокаивает горло при першении. Исландский мох восстанавливает голос, также борется с инфекциями, укрепляет иммунитет. Прополис– это мощный антисептик, который снимает воспаление и поддерживает организм при простуде.